советских детских садах знали секрет, как быстро и безопасно облегчить кашель. Сироп из сосновых почек – это проверенное веками натуральное средство от бронхита и простуды. Молодые сосновые почки бережно собирали, пересыпали сахаром и оставляли настаиваться в прохладном темном месте. Через несколько недель получался густой, ароматный и целебный сироп. Он отлично смягчает раздражающий кашель, снимает воспаление в горле и обладает выраженным отхаркивающим эффектом. Вместо химии детям давали это натуральное снадобье. Просто, вкусно, эффективно и безопасно. Попробуйте этот старинный рецепт, и вы забудете о неприятном кашле, как это делали в СССР. Сохрани и забери 5 других советских методов для борьбы с кашлем по ссылке в профиле.